Начали. Всем привет! У меня сегодня два арктических вертолета. Ну и давай мы сейчас сравним эти два вертолета, да? Настоящий, вот этот настоящий леговский, который прям принес Дед Мороз, и вот этот китайский, который мы сами купили на рынке. Вот это саблезубый тигр. Вот два тигра, один из них настоящий, тот, который справа, да, настоящий, и слева не настоящий. Ну что, различаются они или нет? Мне кажется, не очень похожи друг на друга. А мне кажется, они различаются. Да? Да, у них глаза плохо сделаны, у этого плохо, у этого хорошо. Цветами они различаются. Ну, ноги как бы шевелятся одинаково, хвосты шевелятся одинаково. Да, и лягушки еще неплохо как-то сделали. Ну что, вот это вот полная такая белая прозрачная, вот это вот такая, чуть-чуть такая темненькая. Помимо этой точки еще и кругляшочек, а тут его нет. Ну да. Ну это, видимо, технологические отверстия для заливки этих форм. Да. Ясно. Ну, Ладно. В общем, больше, по-моему... А сами клетки как у них? Сами... Ну вот эти не клетки, а как сказать, вот эти льдины, скажем так, которые... Вот эти замороженные льдины, они... Ну вот сравните, одно темное, другое светлое. То есть у китайского стекло такое более темное, да, и через него видно похуже, да? А у этого прямо просто практически прозрачное, да, выходит? В общем, вот такие саблезубые тигры. И вот каждый может зацепить его за крюк, такой хоп, и вот. Это был леговский вертолет. А вот вертолет фирмы Белла. Четырехкрылый вертолет. Сейчас мы будем сравнивать бибики. Ну никто ничего не замечает? Наперед-то посмотрите. Так что, одинаково, Тимуха? Да тут перевернутая картинка. Ну так это ты приклеил, потому что так криво. Это не приклеено, это было напечатано. Это напечатано Да, так? вот это вот не настоящий, а это настоящий. Тут вот правильно напечатали, а тут неправильно. Вверх ногами, да? Смешно. Да. Ну, в общем, еще бензопилы тут разные. У леговцев она такая светлая, а у китайцев она темная. Из чего они это все делают? Не Ну, понимаю. наверное, тут что-то чересчур. Ну, темная, светлая, какая разница? Ну да, это какая разница. Но все равно машинки... Похоже? Мне кажется, ребята, они вообще как две капли воды. Не отличишь. Вот если бы я не знал, что это не леговская, я бы, наверное, даже не отличил. А как по резине? Ну-ка, тут твердая резина, тут помягче резина. Да, резина тут, конечно, отличается. Белла делает твердую резину, Лего мягкая. Так. Ну а сами человечки? Давай сравним человечков. Да. Почему-то у Смотрите, у китайского человека сразу ноги остались в кабине, а у леговского достались даже очень хорошо. Да? Так что приходится всю машинку ломать, чтобы доставать этого человека. Ну вот, теперь у нас есть возможность сравнить двух человечков. Ой, сзади у них прям кошмар. Кошмар. Ну давай, поворачивай тогда их спиной, и мы сразу на этот кошмар посмотрим. Ну, вы сразу видите, что у них и сзади нету вот мешочков. Это вот, в общем, тут вот... Ну, а я считаю, что они даже очень неплохо Но у сделаны. него некоторых деталей вообще нету. Ну, они просто их не И нарисовали. мешочка нету, это чего еще? Вот это Сотового неправильно. телефона какого-то, или это карабин какой-то, да? Нету, карабинов. Я считаю, что они на самом деле очень достойно сделаны. Смотрите, они, конечно, отличаются. То есть у них немножко... У одного есть, как бы, получается, какой-то карабин, у другого нет карабина. У одного чуть как бы ремни по-другому сделаны, да, но в целом по качеству печати, мне кажется, они очень-очень достойно китайцы сделали копию. Посмотрите, не различить.
А интересно, а брови у второго есть, смотрите, или они как бы под маской прячутся? Ну-ка покажи. У него нет бровей. Но у этого есть. Да нет, у них у обоих есть, но все-таки лица немножко чуть-чуть различаются. Да? Какие-то неуловимые различия все-таки есть, но я считаю, что очень-очень достойная получилась копия. И сейчас мы переходим к последнему, чему осталось купить. И это вертолет. Эй, что такое? Так, вот это вот настоящий вертолет, Вот это леговский. китайский. А вот этот китайский. В общем, так как раз есть и зацепка. Вот этот крутится нормально, а вот этот может что-нибудь толкнуть, ударить, сломать. Вот так вот они хорошо крутятся по-настоящему. Но по-китайски они там как-то плохо крутятся, это дождь, бах-бах, трясутся. То есть удивительно, но выглядят они одинаково, но они на самом деле не одинаковые. Если леговский крутится хорошо, ну-ка давай-ка еще раз леговский крутани. Смотрите, как он легко и мягко идет, они друг друга не задевая, да? А то с китайскими все совсем наоборот. Они друг друга стукают И быстро останавливаются. и быстро останавливаются. Да, но еще тут есть и кое-что в крюках. Угу. Посмотрите. Давай. Два крюка. Ну крюки-то уж точно, наверное, должны быть одинаковые, Тимох. Че уж тут, какая Я в могу крюках может быть поспорить. разница? Я могу поспорить. Давай. Ну тут, Абсолютно одинаковые крюки. а вы посмотрите, это на нитке. На нитке. Это нитка, а вот это какой-то провод от телефона. Ну, мне кажется, у китайцев лучше. Пощупайте. Ну как? Ну расскажи наши ощущения Ну, в свои. общем, это мягкое, может крутиться, вот это как-то такая твердая. Твердая. Ну не знаю, не знаю. Мне кажется, у китайцев даже интереснее выглядит. Нет, ничего, нормально. Бам! Натянулись такие. Два вертолета. Какой друг друга перетянет? Так. Ну, визуально, я вам скажу, они выглядят вообще одинаково. Ну, вообще один в один. Ну да. Копия другого, вот, ну, вот, смотрите, ребят, вообще не отличишь. Вот этот и вот этот. Да, Тимур? Ну, давай снизу и посмотрим, как они выглядят. Нет, ну если у вас есть и оригинал и подделка, то вы можете слать на сайт, что мы упустили, вертолеты, или машинки, или вообще вот, в игре. Ну, мне кажется, даже цвета, все вот эти вот как бы элементы, ну вообще полностью, даже картинки вообще полностью походят. И, я не знаю, а стыкуются как, ну вот крышку давай-ка отними. У одного вертолета и у другого. Этого она быстро снимается Так. и надевается. Так. Ну там прям. Угу. А вот тут вот она еще легче снимается и надевается. Это хорошо или плохо? Ну, не знаю. Мгм. Нет, ну вот если это экстренный случай какой-то, самолет... Тут вот смотри, тебя не что-то не стыкуется до конца, да, похоже? Ну-ка посмотри. Да, Как-то. она не стыкуется. Мгм. Да, ее надо сжать. Мгм. Немножко дожимать, да? Так, ну что, ну а если вот оставить вот различие, вот эту всю мелочевку в стороне, то ты как все-таки считаешь? Вот По-моему, они неотразимы. Они просто капля в каплю. капля в каплю похожи, да? Вау, смотрите, ребята. Такая битва вертолетов. Один из них стоит, как написано на коробке, сколько, Тимош? 1106. 1100 рублей, да? Ну, мы купили его за 1000. За 1000, да, со скидкой, да? А другой вертолет стоит 1000, по-моему, 500 рублей. Да? Да? 1399. 1399, то есть 1400 рублей. То есть, по сути дела, цена у них не такая сильно различается. То есть, по сути дела, китайцы уже чуть ли не по цене леговцев продают. Разница всего-навсего где-то получается в 400 рублей, 300-400 рублей, да? Мгм. Ну и копия стала похожа на оригинал очень сильно, если не обращать внимания на какие-то вот, не знаю, мелкие Да, детали. ну,
Можем человечков сравнить, которые в самолетах сидят, самих пилотов. Ну, тут я бы... Вот давайте я сказала, не загляну пилотами, сначала. а пилот... Ну, Пилотрессами. да, пилот. Кем? Ну не знаю, как девчонки-пилоты называются. Наверное, так и называются. Пилоты. Неважно, Ну да, девчонка, пилоты. мальчишка. Так, вот внутри так устроено здесь, смотрите, да? Тимка открыл. А здесь внутри устроено вот так. Мне Ну. больше нравится настоящий. Почему? Ну, Ну ведь нет никакой разницы, Тимоха. Есть. Ну какая разница между ними? Никакой разницы нет. Ну, тут уютнее, по-моему. Да, уютнее, да? Да. А если я вот тебе закрою глаза и подменю в эти вертолеты, и ты не глядя должен будешь угадать, какая из них настоящая, а какая фальшивая копия. Ладно, попробуем. Давай, закрывай глаза. Так. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Жу-жу, я меняю глаза, закрывай как следует. Все, вот давай. Какой из них настоящий? Вот. Как ты это узнал? Ну, просто тут вот это... Есть такая вот дырочка, я ее уже давно случайно сделала. Мгм. А тут ее нет, тут плотно все сделано. Ясно. Вот такие кабины. Вот такие вот у нас девчонки-пилоты. Давай сначала на кабину взглянем, да, тоже. У китайцев более темное стекло, более такое, а у леговцев более обыкновенное, более прозрачное. Ну что, смотрим на девчонок-пилотов. Так. Ну не знаю, что сказать. Тоже похожи между собой. Да. Да, тоже похоже. Одинаковые руки, одинаковые Ноги. головы. Ну, чуть-чуть как бы лица немножко, по-моему, отличаются, да, ребят? Смотрите сами. Как бы вот там, где у них, ну, не знаю, какие-то очки на глазах, что ли. Ну-ка, Тимошка, сними, пожалуйста, у них каски. Шлемы пилотные. Ага. Ну, конечно, очень хорошо видно, как тело не держится и отделяется друг от друга от ног, да? И мне кажется, китайский не стоит на ногах, его все время, видите, подергивает, как бы он такой шатающийся. Если леговский плотно стоит, да, то китайский он такой все время шатающийся. Ну вот такая вот команда. Те две инструкции. Первый строится вот эта ледяная ледышка, вот это человечек, саблезубый тигр и машинка. А второй строится вертолет и человечек. Первый пакет это строится основание, а затем все настраивается на него. Итак, человечек. Строим. Вот финал. Детальки. Наборы это полиции. Вот. Потом наша серия сегодняшняя. Тут вот есть этот шагоход, самолет, вертолет. Вот это передвижная штука, какой-то вездеход и передвижная база. Тут вот есть все наборы, которые тут показаны. Так, интернет и конец. И вот как выглядит китайская инструкция. Вот вы сейчас смотрели, как собирается леговская инструкция. А сейчас вам Тимка покажет, как выглядит инструкция из Китая. Да, тут все одна инструкция большая. Ну, тут вот, в общем, строится один человечек и второй. И начинается строиться машинка, потом штучка для саблезубого тигра. Все как положено, только вот это вот надо отрезать. Почему? Ну, потому что вот это вот все. Первая инструкция. Да, это первая инструкция. Только одного человечка надо сюда. Это, ну, пилот-то. В общем, строить. Не совсем другие рисунки, совсем по-другому сделано, да, все? Да, вот достроили до конца. Да. Ну вот, то есть вот китайские копии леговских наборов. Тут вот у него вот такая вот улыбочка.
А тут у него такая вот улыбочка вверх чуть-чуть. Эта улыбочка как-то не подходит сюда. То есть вот посмотрите, как они по-разному улыбаются, эти лего-человечки. Они абсолютно похожи, и все равно они разные, да? Да. И коробки давай тоже сравним, чтобы у нас было как бы... Одна выше, другая ниже. Одна чуть-чуть пониже, да? Угу. Ну а рисунки-то на них тоже одинаковые, да? Все то же самое. Нет. Отличительный знак китайских наборов, что на них как бы сбоку нарисованы все детали, которые здесь. Ну и здесь тоже все одинаковое. Что ты говоришь, что нет-то? Нет. Ну где? Ну иди сюда с этой стороны посмотрим. Ну вот, тут человечек, а тут что? Внизу тигр, тут самолет, а тут, а? Понятно. Ну, у китайцев даже интереснее сделано, без всякой ерунды лишней. Ну, качество печати, конечно, у китайцев похуже немножко, глянцевая какая-то коробка. Да, то есть, сами видите, тут какие-то блеклые цвета, бумага хуже и так далее. И ухмылка совсем не та. Итак, будем заканчивать. Тим, ну, мне кажется, что вот наборы просто вообще один в один. Да, они один в один Белла и Лего. Это один в один, но качество все равно немножечко Уступает. Но по цене-то не смотри, сравнились уже. Один стоит 1400, а другой 1000. Всего разница-то в 400 рублей. Такая не принципиальная. Раньше они в 2-3 раза отличались в цене, а сейчас, смотри, практически по цене китайцы сравнялись с настоящими леговскими наборами. Это что ж такое творится-то в этом мире, а? Нет, ну раньше так он стоил. Сейчас он, мне кажется, подороже стал. Белла подороже, да, стала стоить? Нет, Этот подороже, да? да. Вот. Я не знаю, сейчас Тима оставит свое мнение, конечно, но по мне так они просто физически одинаковые, практически никакой разницы нет. Ну да, конечно, винты не крутятся, ну да, конечно, может быть в чем-то различие есть в фигурках, но да, про неплохое прозрачное стекло, да, может быть детальки отваливаются и плохо крепятся, но в принципе уже очень достойная копия получилась. Или как называют англичане, фейк наборы, подделка. Ну а твое мнение? Ну, по-моему, они просто одинаковые, но немножечко все-таки Лего получше. Ну, чуть-чуть совсем. Но все равно бы ты выбрал настоящий Лего, да? Если бы меня спрашивали, что ты больше любишь. Ну что, вот такие два набора попали у нас в руках, побывали. Набор 60 193, да? И Это Лего Сити, Да. Арктика. набор 100... Да, 109, Нет, 94, 10, 994. Да. 289 кубиков от 6 лет. Китайская фирма Белла их выпускает. Да. Ну что, вот такое сравнение у нас получилось в первый день новогоднего года, Да. да, который мы сегодня встречаем Новый год, прямо вот сравнение этих двух наборов. Да. Итак, будем прощаться. Да? Я с вами прощаюсь. Всем пока. Пока, Тимох, не болей. Пока.